Почему мы пришли? Все-таки много фунтов выбивать и нету нет смысла. Мы очень так постарались минимизировать и охватить самое основное. Я зачитываю обращение. Мы, участники круглого стола, обращаемся к Донецкой области госадминистрации, к депутатам Донецкого областного совета, к правительству, к президенту Верховной Ради Украины с предложением. Первое. Объявить мораторий на разведку и добычу в Украине газа и традиционного залегания до всестороннего изучения возможных рисков и негативных последствий этой деятельности и обеспечить проведение такого комплекса исследований. Второе. Обязать органы местных администраций, городских советов провести обсуждение вопроса среди населения, проживающего в местах предполагаемой добычи газа, с целью получения согласия или несогласия. Третье. Стимулировать развитие в Украине возобновляемой энергетики, в частности солнечной, ветровой, использование шахтного метана. То есть в вот этих трех требованиях мы постарались максимально охватить то, что на данном этапе мы можем еще ну, предотвратить, вернуть все-таки этап, и остановить его, и вернуть к тому, чтобы все-таки обсудить этот вопрос. Нормально, сообщественно, чтобы власть услышала нас, чтобы все-таки в этих громадах были проведены так называемые громадские слухания. И то, что хотелось мне дополнить, то, что письмо, зачитанное от Шелпа, которое пришло, ну, нет у нас мобильного телефона представителя Шелпа в тех селах и тех городах, где это будет будет эпицентр этой добычи, но нету, там много указано того, что нету на самом деле, поэтому и важно будет продолжение этого круглого стола, когда будет представитель Shell, чтобы действительно получить для общественности независимую точку чтобы она могла увидеть все за это. Заместо телефона подходит до трубы и стукает. Понятно. Все. спасибо. Если можно, по, по метану. В Украине в 2006 году была принята стратегия, энергетическая стратегия, где пописаны ресурсы, которые есть в Украине и которые могут использоваться. В 2012 году внесены изменения. Вот в этих изменениях как раз уже сланцевый газ учтен, и он рассматривается как энергетический ресурс. Метан, к сожалению, до сих пор и в новой, в новой стратегии не рассматривается как энергетический ресурс. Вот как раз ввести изменения, и чтобы именно метан шахтных пород рассматривался как энергетический ресурс и финансировался разработки и добычи, потому что по уже подтвержденным данным метана от 7 до 12 триллионов кубов вдвое, втрое выше, нежели предполагаемого сланцевого газа. Это так, так шар, э, шар, да? шар, я шар, я шар, хочу напомнить шар, э, шар. журналистам о тех людях, которые принимали участие в нашем круглом столе. Это Олейникова Галина, город Артемовск, Шевченко Сергей, город Краматорск, Шилов Олег, город Краснолиман, Пащенко Юрий, Краматорск, Кацаренко Владимир, город Краматорск, Игорь Коршев, Краматорск, Владимир Жавский, Краматорск, Светлана Рудь, Краматорск, Владимир Березин, Константиновка, Виталий Киркачев, Антоненко, Славянский район, Станислав Черногор, Краматорск. Спасибо всем большое за внимание. Я уверен в том, что эта встреча наша далеко не последняя. Мы будем неоднократно встречаться. Следите, пожалуйста, за публикацией. Спасибо Я большое. Вам. Я вам, организатором. 好好